Escape 2017 -го года американец порвался пыльник на наружном шрузе. Вот номер, будем его менять. В комплекте входит сам пыльник, два хомутика и гайка и смазка. Это вид снизу. Как видите, пыльник мокрый и смазка потихоньку вытекает и разбрасывают по внутренней стороне диска. Так что надо менять. Для того, чтобы снять привод, снимаем наконечник и нижнюю опорную шаровую. все открутил. Пришлось еще тяжко стабилизатор открутить, чтобы снять нагрузку. И шаровую. Я вот сюда засунул в рычаг, нажал. Как видите, шаровая вылазит. Часто бывает, что привод шруза закисает здесь. Поставили деревяшку, аккуратненько постучали молотком, он привод и выйдет. Что хочу сказать. Видео у меня, конечно, получилось неполноценное, потому что и времени было снимать, но все-таки его надо закончить. И что хочу сказать. Что пыльник, как я хотел, снять а, наружный шрус, поставить новый пыльник и собрать все обратно, у меня не получилось. Пришлось снимать всю полуось, доставать. Достал полось, оно, благо, что хорошо все снялось, отщелкнулось с коробки. Достал, пытался еще раз повыбивать шрус обратно молотком, не получалось. Короче, побоялся я его поломать и снял все-таки пыльник с трипоида. Достал сам трипоид, помыл, заложил новую смазку и только через вал высунул ну, точнее, снял старый пыльник и одел новый. Сюда тоже новую смазку заложил. Короче, только так у меня получилось. Смотрел по интернету видосы. Не, один, не я один с такой проблемой сталкиваюсь. То, что стопорное кольцо не хочет сжиматься и отпускать наружный шрус. Короче, получилось вот так. Сейчас все соберу в обратной последовательности. Короче, вот так. Если какие вопросы, пишите. Буду стараться отвечать.